Так, сделали гардеробную, собрались уже уходить. И когда снимали видеоролик рекламный, обратили внимание, что когда Григорий двигает дверь, слушайте звук. Вот этого щелкания, смотрите, это не должно быть. Получается, что верхний ролик, это обычно они этим страдают, вот в этом месте. У одного ролика зазубрено. То есть, когда, возможно, в цеху мы собирали, ворочали и проволокли по столу, либо изначально уже бракованный от производителя этот ролик пришел. И из-за того, что то ли ямка, то ли бугорок на нем, да, неровность какая-то, когда ты катаешь дверь, вот этот звук слышен, он не пройдет. Это надо менять. Обидно. Мы сразу его не расслышали. Сейчас мы его выставим и заменим роликом. Мы сейчас с собой комплект запасных, несколько роликов носим, всяких разных, и нижних, и верхних. Я уже подготовил, да. Ну все, душа спокойна. Вот проблема в этом ролике, мы сейчас его выбросим. Преимущество вот в чем, что у нас хорошо, то что мы когда отмываем мебель, во-первых, мы замечаем за собой косяки. И вот когда снимаешь видео, ты же пользуешься, открываешь, закрываешь ящики, двигаешь двери, отпускаешь пантограф и так далее. И находишь вот эти вот проблемные места, которые вот мы упустили. Вот сейчас слушаем. Никаких щелчков, трескотни нет. И в последнее время мы в основном ставим только верхние позиционеры. Ну, мы вообще как-то вот отказались от нижних. Нижних вообще нет позиционеров, потому что дверь все-таки подпрыгивает, и там скапливаются волосы животных, человеческие волосы. Надо чистить, здесь постоянно, обычно здесь позиционер должен стоять. Мы его сейчас не ставим снизу. Без проблем. Открывается, закрывается. Ставим только верхние. И красивее смотрится, и нам кажется так лучше.